ассаляму алейкум добрый вечер дорогие друзья вы на канале вкусная еда с хадиджей сегодня вашему вниманию хочу предложить поистине старинный рецепт рецепт очень вкусного торта птичье молоко он родом из детства итак давайте начнем приготовление я всем желаю удачи на кухне сначала соединяем сыпучие ингредиенты 160 грамм муки и пшеничной высшего сорта сюда же добавляю 10 грамм разрыхлителя и щепотку соли. Раньше мы вместо разрыхлителя добавляли соду. И все пропускаем. Все хорошо между собой перемешиваем. В отдельной емкости будем взбивать масло комнатной температуры, 82% жирности. Сюда же добавляю 2-3 грамма ванильного сахара и 50 грамм сахарного песка. Взбиваем до побеления массы. Теперь по одному добавляем 4 яйца и до полного вмешивания каждого яйца. Вот такая масса у нас получилась, очень нежная. И сейчас в 2-3 приема добавляем муку с разрыхлителем, то, что мы соединяли ранее. И вымешиваем. Вот такая пышная нежная масса у нас получилась. Это порция на два коржа: один светлый, другой шоколадный. И я сейчас буду делить эту массу визуально на две части. В одну часть я буду добавлять какао 15 грамм, в другую часть я буду добавлять 15 грамм муки. Для того чтобы была сбалансированная консистенция теста, перекладываем в другую емкость, добавляем и вымешиваем до однородности. Получится у нас светлый корж и шоколадный. Какао пропускаем через сито чтобы не было комочков. И все хорошо смешиваем до однородности. Вот такое однородное шоколадное тесто у нас получилось. И сейчас будем размещать формы. Я подготовила две емкости сразу, как только начинаю готовить такой торт. Выстрелила пергаментной бумагой, промаслила растительным маслом. У меня формы 24 см в диаметре. Выкладываю тесто и распределяю равномерно. Все распределила ровным слоем, и сейчас светлый. Вот такими поступательными движениями великолепно можно распределить. Сейчас отправляем в хорошо разогретую духовку. Духовка у меня разогревается уже минут 20. При 180 будем выпекать, включаем вверх-вниз, минут 20-25. Отправляем в духовку. Смотрите по особенностям вашей духовки. А сейчас, пока у нас выпекаются коржи, мы приготовим крем. 500 мл молока холодного выливаем в толстостенную посуду. Сюда же добавляю 80 грамм манки и все хорошо венчиком перемешиваю. Все хорошо смешиваем, можем на 10 минут оставить, чтобы манка набухла. Сейчас я пойду варить манную кашу. Очень вкусный крем получается. Буду добавлять сахар в конце. Уже практически, когда каша наша загустеет, тогда и добавляем сахар, чтобы каша не пригорала. Все отправляем на газ. Ставим на средний огонь. Время от времени помешиваем и варим до загустения. Вот уже начинает загустевать. Масса стала тяжеловатой. И вот сейчас добавляем сахар. масса начинает булькать, хотя бы минутку еще провариваем, влага должна выпариться. Все, минута прошла. Снимаем с огня. Переливаем в отдельную емкость до полного остывания. И кофейный тоже готов. И сейчас дадим им полностью остыть. Пока наши коржи отдыхают, мы готовим следующее тесто для следующих двух коржей. У меня уже все распределено по формам. Также отправляем в духовку и выпекаем до готовности. Еще два коржа у нас тоже готовы. Вот такие нежные потрясающие, посмотрите, красота. Манка великолепно остыла. И сейчас сюда мы добавляем цедру, только желтенькую часть трех лимонов и сок трех лимонов. И все хорошо взбиваем до однородности миксером. Готово. Вот такая масса у нас получилась, очень нежная. Взбили до однородности. Масса должна быть насыщенная, лимонная, не горькая, очень вкусная. Вот достаточно здесь и сахара достаточно, и лимонов. Добавляем масло комнатной температуры, 82% жирности. Здесь у меня 300 грамм. Нам нужно сначала миксером взбить до побеления массы. Масло побелело, очень нежное. И сейчас по ложке будем добавлять смесь молочную с манкой. Очень важно, чтобы температура масла и сваренная смесь из манной крупы, чтобы они были одинаковой температуры. В противном случае у вас крем может получиться хлопьями, что не очень будет приятно. И поэтому по одной ложке добавляем и все смешиваем. Вот такой нежный крем у нас получился. Все готово. Все с боков собираем. И сейчас мы вот так я распределяю. Нам нужно визуально распределить на 4 части. Вот так. На тарелочку немножко наносим. Зафиксируем наш корж. Начинаю со светлого коржа. Так, чтобы у нас в середине было два черных коржа, внизу и сверху у нас будут светлые коржи. Но вы можете, как хотите, в принципе, можете чередовать, можете наоборот поменять шоколадные и светлые местами. Нам нравится именно так. Выкладываем крем и распределяем. Ровным слоем. Но еще в холодильнике застынет и будет прекрасная, вкусная, очень ароматная прослойка. Вот если вы коржи сделаете 20 сантиметров диаметром, то у вас прослойка из крема получится толще. Это как раз тема для тех, кто любит побольше начинки. Мы слишком много не любим наша семья, поэтому коржи 24 сантиметра в диаметре. Так, слой готов, и сейчас следом идет шоколадный корж не придавливаем, он получится большой, очень высокий. И также разравниваем все. И вот теперь я выкладываю лицевую часть у шоколадный корж. Если где-то съехал немножко, подравниваю. Если вам сложно так собирать торт, то вы можете в кулинарное кольцо. Очень удобно. Так, у нас готово уже три коржа. И последний, четвертый. Вот тут самый такой момент, когда мы с вами можем последний корж немного придавить. Если мы хотим, чтобы у нас бока тоже были в креме. Придавливаем, тогда выдавливается крем, все будет равномерно. Равномерно нужно выдавливать на периферии и в центре и тогда вы можете уже смазать сам торт. У нас наверх тоже я оставила четвертую часть, либо мы можем его оставить вот так, так называемым голым торт. Тут уже в зависимости от вашего интереса. Крем абсолютно хватает на все, и на бока можно, и как вам нравится. Вот посмотрите, какой он из боков. Его можно и так оставить, а можно и украсить. И сейчас я сверху и пройдусь по краям. Итак, у нас черновой вариант завершен. И сейчас мы его отправляем для стабилизации в холодильник. А на утро, хотя бы на 2-3 часа. Я это делаю вечером, поэтому уже утром буду заливать шоколадной глазурью и подавать на праздничный стол. Отправляем в холодильник. Я вам даже не могу передать вкус этого торта. Насколько он вкусный, насколько он нежный и всегда возвращает к маме. Всем настоятельно рекомендую его приготовить. Порадуйте себя и своих любимых. Итак, дорогие друзья, если вам понравилось мое видео... Ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Пишите в комментариях, как получается у вас, что бы вы хотели со мной еще приготовить. Если вы еще не подписаны, обязательно подписывайтесь и не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы получать уведомления о новых видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь вам пока-пока, до новых встреч на канале Вкусная Еда с Хадидшей.